Дорогие друзья, мы сегодня затронули тему о нашем великом, величайшем поэте Александре Сергеевиче Пушкине. И у меня недавно ночью произошел такой катаклизм, когда мне пришла в голову строчка стихотворения, с которым я хочу вас сегодня ознакомить. Вот у меня в руках его прижизненное издание. Ну, оно, можно сказать, не совсем прижизненное, конечно, после его ухода уже, безусловно. Но, можно сказать, чтобы в камеру было видно. Первое издание, где практически заключено все, что на то время было известно. Потому что много было потом найдено неизвестного и опубликовано. Ну вот пока, может быть, мы начнем когда-нибудь пушкинскую тему. Я считаю, что мало о нем говорят, мало пишут. Ну вот я как любитель восполнять белые пятна написал такое стихотворение. Называется оно «Справедливость». Судьба подставила Дантеса. А может, он не виноват? Быть мог любой без интереса поэзии или с ней навряд. Но кто был Пушкин для Дантеса? Супруг красивенькой жены? Поэзии тот не бельмеса, тем более в русской. Ни-ни-ни. Он во французских знал поэтах, чтобы в альбомах выводить порой скабрезные приветы, чтоб Пушкина подчас позлить. И Пушкина считал он рифмоплетом, что иногда свои стишки тот тискает в журналах и работах друзья, что перепишут от тоски. Поэтому не знал он, с кем связался. И было глубоко плевать ему, что тот с младенчица назвался поэтом русским по уму. А уж по телу и тем более он донжуанский список свой приумножать старательно изволил, как и Дантес на Ниве, но иной. Ну что ж, прикончил брозописца. О совести и слова нет, что уничтожил летописца, пророка, барда, светоча, поэт, который раз в 100 лет родится, и не в любой сотне стран ему все подражать стремится, без толку, лишь осмеян. Родоначальнику поэтов на нос нанес предательский удар. Себе ж кольчужки к поэтам, к эполетам тайком на утро подвязал. Дуэль отомщена старицей, когда в лицо родная дочь ему сказала: «Вы убийца!» Ее сослала в больницу прочь, где та и умерла в мучениях, но не раскаялась на миг, что, став орудием отмщения за Пушкина, что так велик. А имя ей была Шарлотта. Запомню героиню я. Пусть будет вечная забота о справедливости, друзья.